Вітати усіх, хто у цій поріз нами в ефірі телестудії РОСЬ, Програма актуальне інтерв'ю. Сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з головою обласної громадської організації Союз Чорнобиль України Володимиром Болтенковим. Вітаю вас, пане Володимире! дня. 26 квітня. Ми будемо відзначати чергову річницю з дня аварії на Чорнобильській АЕС. І я думаю, що буде доречно сьогодні поговорити саме про життя. Цие категории населения, которых мы называем чернобыльцы. Скажи, пожалуйста, сколько таких людей проживает в нашей области? В Черкасской области под чернобыльским законом, как говорится, ходят более 127 тысяч человек. Это ликвидаторы аварии, это эвакуированные из зоны отчуждения, это те, кто проживает сегодня на загрязненных территориях, это чернобыльские дети. Ликвидаторов аварии 10 290. 86, 87, 88, 89, 90 годов. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про найболючіші питання і найгостріші проблеми, які потребують вирішення, саме от якщо ми говоримо про цю категорію населення, на що б ви звернули увагу? Ну, таких основних питань, проблемних питань, випросив, проблемы обеспечения, решения медицинских вопросов, обеспечения медикаментами, лечения этих, этой категории людей. Это обеспечение жильем. Но ну и сегодня на повестку дня очень остро вышла проблема пенсионного обеспечения, потому что сегодня уже большая часть чернобыльцев в возрасте, когда вопросы пенсии, вопросы жизнедеятельности становится на одну доску, на одну, на одну прямую линию. Минулого року між владою і громадською організацією, яку ви очолюєте, було підписано меморандум. Скажіть, будь ласка, яка роль цього документу і у вирішенні яких саме питань він вам допомагає? Меморандум о взаємодії між Черкаською обласною організацією «Союз Чорнобиль», обласною адміністрацією, обласною радою був підписаний 23 ноября 2011 року. Ну, хотелось бы сказать, что это не какая-то новинка. Такого рода документы, которые назывались, допустим, договором или постановой, они подписывались и раньше, в течение уже более шести лет. И э, самое главное, что э, это документ, который позволяет э, решать наши чернобыльские проблемы на уровне города, на уровне района, на уровне э, непосредственно региона, там, где проживают наши чернобыльцы. Такой договор подписан не только между областной организацией и областными властями. Такой, такие договора подписаны на уровне районов и городов, местных администраций, местных районных советов и наших районных городских органи... организаций. Э, надо сказать, что э, вот именно то, что имеется э, такой договор, это позволяет решать те вопросы, которые, от которых зависит, э, которые можно решить на том или другом уровне. Потому что да, основная масса вопросов это решение на государственном уровне, но очень много можно сделать на уровне города, района, да, даже сельского, сельского населенного пункта, на уровне сельского совета. И когда власти, представляющие в данных регионах, значит, обращают внимание на проблемы Чернобыльца, получается очень хороший тандем. Хотя есть такие люди, которые говорят, что это предательство, когда идет диалог какой-то вот надо только кулаком стучать, тогда будут вопросы решаться. Но, как правило, за столом переговоров конструктивный такой диалог, он дает намного больше. Скажи, пожалуйста, чи можно уже сегодня навести какие-то конкретные приклады? Например, Можливо, у в медичного обслуживания, чи обеспечения ліками Чернобыльцев? Безусловно, можно. Почему? Потому что с каждым годом, скажем, медицинское обеспечение, обеспечение лекарствами, оно финансирование все время уменьшается. Мы помним, скажем, время до 99 -го года, когда у врачей была проблема, которые занимались лечением чернобыльцев, что им дать из огромного количества тех лекарств, как правило, это были импортные лекарства. И таким образом чернобыльцы были подсажены на своеобразную медикаментозную иглу, они получали самое-самое лучшее. После 99 -го года Тогда было постанова кабинета министров, а председателем кабинета министров, премьер-министром был Виктор Андреевич Ющенко с того времени началось сокращение финансирования вот этой части Чернобыльского закона. И сегодня, скажем, Чернобыль в среднем, в среднем на одного Чернобыльца в год, при том, что в каждой статье то ли другой категории чернобыльцев первой, второй, третьей категории чернобыльских детей. Первый пункт любой этой статьи, он открывается тем, что чернобыльцам положено бесплатное лекарство. На самом деле на одного чернобыльца сегодня в области выделяется на год, я подчеркиваю, на год, не на месяц, не на день, а на год, 42 гривны. Что можно купить за эти деньги, какое лекарство и как можно лечиться. Поэтому здесь проблема, проблема можно решить только тем, чтобы из местного бюджета, чтобы местное финансирование шло непосредственно на тех людей, которые хотя бы находятся в медицинских чернобыльских учреждениях. У нас таких три категории: это наш центр реабилитации чернобыльской реабилитации в областной больнице. Це Чорнобильське відділення першої городской больницы. і є отдельные палати по районним по больницям в регіонах області. Я знаю, що ви часто є рушійною силою для того, щоб зрушувати якісь проблемні питання з місця. Зокрема, наскільки мені відомо, завдяки вашій ініціативі було проведено ремонт. У парщи Миски лекарни, вот самые у такие палаты Чернобыльской, это так? Ну, это не палата Ц Чернобыльская, это целое отделение, видила, 30 видила, коек, так. да. Мы очень долго добивались, очень долго добивались решения этого вопроса от городских властей. И, к сожалению, не получали, так сказать, в этом вопросе поддержки. А потом, когда пришло новое руководство областную администрацию, значит, на одной из первых стоящих руководством области, конкретно Сергеем Борисовичем. Тема эта была озвучена. И сходу было сказано, что к 26 апреля значит, вопрос будет решен. Честно говоря, я в это слабо верил. Хотя тогда это была встреча в начале января. Вот, потому что срок, сроки очень малые, денег тогда не было. Вот. Но я все равно ходил как на работу значит, на третий этаж областной администрации, говорил, что вот, сделано то, сделано это. В конце концов, когда 26 числа отремонтированные Таицкое отделение значит, начали свою работу, тогда Сергей Борисович меня спросил, ну и как? Я сказал, честно говоря, мне и сейчас не верится, что это так сделано. Другое дело, что сегодня, находясь в условиях, прекрасных условиях, не хуже, чем в областной больнице, те, кто лечится там, в первой городской больнице, они, не получают бесплатных медикаментов. То есть за властный рахунок мы Да, это примерно, баты. если человек лежит две недели, это порядка полторы тысячи и больше. Ему приходится тратить на лекарства, поскольку, чтобы пройти тот курс лечения, который ему назначают врачи. При этом прекрасные врачи, прекрасная медицинская помощь. А вот то, что касается обеспечения медикаментами, вот такой вот вопрос получается. Владимир Маколаевич, наиболее резонанс у суспільстві выкликала постанова Кабмину 12.10? Расскажите, пожалуйста, что это за документ и чему, власне, выник такой резонанс? Ну, постановление Кабмина 23 ноября 2011 года, она 12.10, она называется «Повышение уровня социальной защиты граждан, которые пострадали вследствие Чернобыльской катастрофы». Такой общественный резонанс она вызвала двумя путями, двумя вопросами. Первое, то, что с одной стороны, вроде бы, она увеличивала выплаты чернобыльцам, в первую очередь чернобыльским инвалидам, а с другой стороны, она не отвечала на вопросы, связанные с тем, что люди выиграли по судам. По судам выиграли пенсии, вы, вы выиграли по судам доплаты, и получилось вот такой перекус с одной стороны, одни стали получать значит, хорошо, ну как хорошо, во всяком случае, больше, чем они получали в разы, а другие, получав какое-то время, скажем, 5 тысяч, 6 тысяч, стали получать минимальные пенсии, исходя из того, что есть проблемы с представлением справок о выплатах за работу, которую люди проводили на ликвидации аварии. И чернобыльцы, значит, естественно, были недовольны вот это тем, что эти решения наших судов, решения европейского суда, не выполнялись. В то же время основным аргументом органам защиты пенсионного фонда для выполнения решений судов, вынесенных по искам до, до 2011 года, до 1 июля 2011 года, было то, что они говорили, что нет денег, что это не заложено в бюджете. И э, мы, э, то есть всеукраинской общественной организации «Советский Нобель», об этом все время говорили и говорим на всех встречах, которые у нас есть в рамках меморандума уже между всеукраинской организацией и Кабинетом министров Украины. И сейчас, сейчас вот у нас состоялось заседание Центрального Совета 16 марта, мы подготовили и передали целый пакет, Целый пакет документов премьер-министру Азарову в рамках выполнения этой постановы. Значит, э, речь идет о том, чтобы усовершенствовать механизм действия этого постановления и существенно тогда бы снизить э, ту напряженность, которая сегодня есть в Чернобыльской среде. Ну, в первую очередь, это повысить минимальные пенсии, чтобы минимальная пенсия была не так, как сегодня 1849 гривен 50 копеек, она была где-то на, на порядок на тысячу больше. Чтобы, чтобы вспомнить о самой незащищенной части чернобыльских ликвидаторов, это те, кто имеет категорию 2. То есть это не инвалиды, но это ликвидаторы 86-87 года, у которых сегодня пенсия 800-900 гривен. Даже они 1849 о том, что поднять пенсии для тех, кто был эвакуирован из зоны отчуждения, это жители Припяти, жители Чернобыля, Чернобыльского района, которые получили, пока их эвакуировали, очень солидную дозу радиации, даже больше, чем многие ликвидаторы. Разработать и принять программу «Дети Чернобыля», ведь не секрет, что де, дети, особенно чернобыльских ликвидаторов, когда они, им исполняется 18 лет, они теряют все льготы, даже если у них, допустим, есть клубок целых заболеваний. Это не важно. Важно, что возраст, они сразу 18 лет становятся здоровыми. Здесь мы подняли вопрос о том, что надо обязательно реструктуризировать и сформировать фонд для погашения задолженности по решениям суда. Потому что раз решение принято, значит, нужно искать деньги, пускай не, не, сию, не, сию, не сию минутно, но, во всяком случае, сделать какой-то фонд накопления с тем, чтобы вернуть то, что по судам люди получили. Ну и самое главное, это, это бы глобально помогало решать все вопросы, это срочно разработать и утвердить национальную программу преодоления последствий Чернобыльской катастрофы на 2012-2023 год. Такая программа была, она действовала на 2006-2010 год, в связи с всеми событиями, выборами и так далее, ее прозевали, в 2010-м она не была принята, в 2011-м не было принята, в результате нет четкого, так сказать, направляющего документы о том, как работать с преодолением чернобыльских проблем, какие средства направлять. Поэтому эта программа решила бы, решила бы очень многие вопросы. Володимир каче, на жаль, вичерпався час нашої розмови. Я розумію, що це питання є актуальними не лише, мабуть, для чорнобильців, а й для всього нашого суспільства. І я думаю, що ми будемо відслідковувати, яким чином ваші пропозиції будуть розглядатися у Кабміні, і яка буде реакція на них. Дякую за те, що сьогодні ви завітали до нас. І я думаю, що у нас ще буде нагода зустрітися для того, щоб детальніше обговорити. Ті чи інші питання життя і медичного можливого обслуговування чернобыльцев. Дякую, Спасибо.